Очень многое в работе значит глаза. Очень много информации считывается в глаз, когда вы подходите к конкретному партнеру. Значит, три крайней степени глаз могут быть. Первая степень, которая мне совсем не нравится, серые, пустые, совершенно равнодушные глаза. Человек пришел на тренировку, зачем неизвестно. Живет по жизни, не знает зачем. То есть совершенно пустые глаза. Это очень хорошо видно с людьми, когда подходишь в пару в паре стоит человек с абсолютно стеклянными глазами. Это не то, что плохо, это страшно. Человек в данный момент не здесь, его здесь нет. Потому что он себя не контролирует. Пустые глаза, зеркало, глаза, зеркало выше человека. Поговорка. Учите поговорки славянские, русские. В них зарыто много корней, которые, если вы начнете выдергивать, вы надымете очень огромный пласт информации, который будете обрабатывать. У каждого народа есть свои пословицы и поговорки. Каждый народ должен работать со своими поговорками, на своем языке, который ему близок который ему родной. У вас, у всех почти, родной язык русский. Копайте пословицы на русском языке. У кого родной язык не русский, копайте пословицы на своем родном языке. Вторые глаза, скажем, нравятся мне чуть больше, но с точки зрения будоки. Это снайпер. Я лиша, поэтому у меня винтовка все время следует. Вы смотрите, нет, даже не сквозь прицел о, а вы смотрите через оптику, через очень мощную, очень сильную и хорошо посыпленную оптику. И вы выцеливаете, вы легли, замерли, затаили дыхание, пожарили круг. Вот в момент, когда перед нажатием курка глаза становятся очень специфичными человека. Он находится и цепляется за лице. И он готов послать умы туда. Это глаза удокивают человека, который сейчас знает, что он делает, что он будет делать и как он будет делать. Ему не до мелочей. Весь мир у него сужается до прицела. Всего остального он не видит. Скажем, эти глаза лучше, чем совсем пустые серые. Эти глаза для хорошего спортсмена, может быть, подходят больше. Третьи глаза, которые лично мне нравятся больше, это глаза человека, который получает удовольствие от жизни. Значит, классная. Это когда у вас есть фотоаппарат. Есть фотоаппарат? Есть. Кто снимает? Все почти снимают. Молодцы. Значит, тема, когда вы работаете с фотоаппаратом, вы должны уметь воспринимать мир вокруг себя. Вы должны уметь видеть одновременно очень много точек и обрабатывать их. Потому что вы можете, например, вышли на рыбалку, рюкзак, тяжелый, идете под рюкзаком, удочки. Но здесь у вас висит, предположим, зеркалка. Большая, тяжелая классные фотки. И вы, идя по тяжелым рюкзаком, все равно всегда идете смотрите, что там делается. Увидели птицу? Классно. Подняли фотоаппарат, щелкнули. Идете дальше. Увидели радугу? Подняли фотоаппарат, сфоткали. Идете дальше. Увидели? Вау! Вышли на берег реки. Ну это ж надо! Достали фотоаппарат, сделали сразу север. Вот у вас все время должно быть ощущение в рамках тренировок здесь. Глаза должны быть как у человека, который фотографирует. Но не просто вот он, сел и щелкает бездумно. А должен получать удовольствие. Классно! Потом прийти домой, отобрать фотографии, вспомнить, где вы ходили, с кем пили чай, кто вам пил под гитару, как вы ходили, стирали ноги, таскали тяжелый рюкзак, посмотрели фотографии с друзьями. Гена, ты помнишь, как мы с тобой ходили в поход? Гена, да, классно! Это когда все всплывает, вы приходите на другую волну. Вот здесь работаете так же как фотограф, в каждый момент времени оценивайте, что вокруг вас ищите классные моменты. Неплохие, классные. Через какое-то время вы научитесь жить в этом, ощущать это все. Но вот в этом нужно постоянно двигаться. Это нужно вам попробовать просто. Все, спасибо.